Всем привет! Я Эля Борщева, и со мной сзади меня сидит Артем Крафт. Сидит сзади и смотрит на попочку. Я такой говорю: Элис, приходи, тут офигенная игра, Don't Starve называется. Как бы она посмотрела летсплей, такая говорит: о, офигенно, офигенно, я тоже хочу играть. И я говорю: да, ты будешь играть одна, я буду сидеть сзади на диване и помогать тебе. Но она... По-моему, слишком много кто-то говорит. Подожди, я расскажу предысторию. Ну, Вот. И она даже не подозревает, что на самом деле я буду смотреть не в монитор, а на ее попочку. все, история закончилась. Мне нужно как-то размять свой голос или рот, потому что я целый день молчала. А как ты обычно разговариваешь? Ну, как разминаю? Как все девушки разминают. Беру кулак, засовываю себе в рот и шевелю им. Чем, ртом? Ртом, Или да. кулаком? Кулаком и ртом. Шикарно. Итак, с чего начнем? Расскажи мне об этой игре. Что я вообще должна делать? Где я? Куда мне нажимать? Ты же понимаешь, что... Что, блондинка? ТП они такие. Да, ТП они такие. Я предлагаю... Главное, что мышь у меня в руке. Мышь. Жаль, что у тебя в руке мышь. Нажми play. Ага. Ну. Молодец. Нажимай play не на своем play, это молодец. New game. New game? Конечно. И change chart. Ты тоже не хочешь играть в мужика? Нет, конечно, я хочу быть Смотри, ТП. на тебя похоже. А вот в руке у тебя... Мишка. Нет, это молодой человек. Педобир. А, это педобир. Я убила педобира. Шикарно. Ну, нажимай play. Я смотрю, у тебя тут иммунитет. Там написано что-то про тебя. Давай еще раз почитаем. Ну. Что пишет? Immunity for fire damage. А я не могу сгореть. Я Ты типа молодец. супер ведьма. Еще ты разжигаешь огонь во тьме. Ты молодец. Да, давай. Крутая. Я могу устраивать вечеринки. Да. Старт? Старт. Йоху! Какие ручки. Одинокими ночами я бы такие ручки бы заимела бы. Ты посмотри, какие когти. Ну ничего, пощекотали бы меня. Что Вот, это, вот страшилка или что? Боже, что это за... Это какой-то педофил. Почему? Почему? Ну потому что я маленькая, смотри, он подошел да, ко ты мне, маленькая пристает. девочка, но он уже испарился. Ты есть А я не типа есть. дохлая? Нет, ты еще Пик пока флауэр. живая. Что я должна делать? Я должна собирать всякую фигню, да? Да, нужно собирать фигню. Но при собирать этом, цветочки. я так понимаю, что из названия не должна голодать. А Да. что? Тебе нужно потреблять белок. Смотри. А что? Что Тебе я нужно должна ходить делать? просто сначала собирательством заниматься. Собирать всякие коренья. О, я как-то могу двигать экран? Да. Ой, а почему туман какой-то? Это облака. Представляешь, такое природное явление, когда вода собирается наверху. А в как мне верхних делать, слоях чтобы она атмосферы. постоянно бежала? Зажать кнопку? кнопку, да. Вот ты можешь собирать вон веточки. А, веточки можно? Тебе нужно собрать веточки и взять кремень. И из них ты сможешь сделать топор. Грибы тоже можешь собирать. А. Сейчас ты не можешь пока... То есть сейчас ты можешь собирать все, что делается руками. Я знаю, что можно сделать руками, а потом собрать. Собрать? В смысле, как собрать? Это как собрать? О, смотри, кролик. Что я могу сделать? А что я могу с дырой сделать? Да скажите мне. Хочешь, тебе рассказали, что ты можешь сделать с дырой? Да. Так а чего? А, вот, могу. Да, А чем я вообще это все связаю? У меня какой-то мачете или что? Нет, ты пока руками отрываешься, потом Да всё сделаешь. ладно. Да, у тебя Одной левой? очень цепкие руки. Ну, то, что они у меня умелые, я знала всегда, а вот цепкие. Не забудь ягоды собирать. А, тебе ягоды? А, это ягоды, оказывается, понятно. помогут. Ну, те самые галлюциногенные. Волчья ягода и морковь. О, Я вот, Ни когда хрена играл, посреди подумал, не- что ты ее только не ешь. Можно ее, интересно? Как бы ты использовал морковь в реальной жизни? ну, ты сам знаешь, как я обычно ее использую. Я Вы- знаю! Да, Окей, я Я- могу только догадываться. я тебе рассказывала. Да, Блин, это промахнулась. душещипательная история, я помню. Знаешь, что ты можешь, в принципе, все собирать на пробел. Когда ты стоишь рядом с чем-то, можешь зажать пробел, и оно будет собираться. Да? Да. Ну вот именно для чего я тебя посадила сзади. Я иногда отрываю взгляд от, как сказать, основания твоего позвоночника. Основание моего... Это ты имеешь в виду копчик или что? Ну да, примерно оттуда. Не забывай про ягоды. Я видела там ягоды. Молодец, лучше справа. Угу.
Вот, поднимаю глаза и смотрю, что какая-то странная, действительно маленькая девочка бегает. Ой, по это лесу. жаба какая-то? Нет, это как раз кремень, тебе нужен 2. А для чего? О, а что это? Не знаю, давай попробуем его поймать. Лови его. Так вот. Ну давай, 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 давай. Так думаешь, я его поймаю? Мне кажется, что без определенных скиллов я просто, ну, как бы, лошара. Ну, Правильно я думаю? да, ты без определенных скиллов лошара. Была я такой маленькой девочкой беззащитной. Смотри, тебе нужно еще один кремень. Помнишь? Да. Вон он лежит. Ой, я вижу. Ой, семена собирай. Птица почему-то принесла семена. Какая логика? Какая логика? Да. Ну, ей стало жалко маленькую беззащитную девочку, и она решила мне выкинуть. Это как басня про лисицу и пробел, если если точно, не точно, достать, может, пробел. Мне же А, палец указать не может на пробеле. Что-то я взяла такое большое. это цветочки. Да? Да. Это как птица, тебе говорю, принесла семена, это как прямо в басне Крылова Ой. про... А может быть ворона. Ну. Вот. Там сыр попадал. Слушай, темнота, а что делать-то? Вот смотри, справа наверху... Сейчас же там монстры придут, ночью приходят монстры или нет? Ночью вообще всегда, я вообще не представляю, как девочки могут спать одни. Ведь, Как девочки могут спать одни? да, потому что, смотри, я подумал, что... Познакомься с моей правой рукой. Я подумал, что ты собрала уже, да? Да. Ты можешь сделать теперь топор. Слева сверху есть... слева. Смотри, я рот открываю. Ну-ка, ну подожди, давай приблизим лицом. Посмотрим, как ты открываешь рот. Да, у меня рот-то Давай там Ну, никакой. вообще никакой. Ужасно. Сисек нет, рот маленький. Ну что, Я думаю, что что за женщина? меня бы любой мужчина бы испугался. Слышишь, я говорю слева сверху. Слева Что, сверху слева? нарисованы инструменты. А, я думала, Нажимай на обязательно. них и делай топор себе. Топор. Так, Делай. топор. Молодец. Я сделала. Теперь есть топор. Руби. Пробел. Чоп. Да. Можешь пробел Чоп, зажать. чоп, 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 чоп. Обычно я так и работаю, ритмичной рукой, сама тебе говорю чоп, чоп. О, Ты видал я? рассказываешь, как ты работаешь на лесопилке или что? Я шишки нашла? Ух ты, Да. ни хрена. А, это что мне нужно? Это мне сделать надо кирку. Молодец, сечешь. Ее нужно взять теперь. А где она? Ну вот она. Где? Какой там её? Да Правей. что, где? 100% на ней написано. А. Вот он. Вдруг ее надо положить. Женщину. А вот все, пробел. Ух ты! Сильна, сильна. Обалдеть. Так. Вообще, вверху какая у не меня забудь. цель? Ты мне скажи, расскажи, Не какие голодать, я же камни? тебе Вот говорю. эти? Да, собирай. всё, Похожи что на какашки. Откуда у тебя такие познания? Не забывай переключать между оружием. А, да, как мне один мальчик уже писал. Что? Майнкрафт? Да, про Майнкрафт, что рубить нужно топором. Я думаю, тебе нужно будет. Давай, руби. Ага. А вот давай я А ознакомлю. я, кстати, по жизни такая. Какая? Такая. Такая- Вот путаю все время блондинка? все инструменты, да. Ну что, бывало, возьмешь, сейчас скажу, что там. То, что ты вибратором взбивала сливки, я уже слышал эту историю. Что-нибудь, я просто пытаюсь придумать что-нибудь смешное, а вот настоящая история, я даже не знаю, что ее может переплюнуть. Ой, слушай, а совсем как-то Да, темно стало. бери в костер, заходи. Какой Слева костер? сверху. Вот костер. Да, и ставь костер. Ставь. Ой, Ё! ты гребаная пироманьячка, ты подожгла все. Я У меня подошла такого не было всех. никогда. О, зала. Ой, слушай, нифига. Так, а я спать должна как-то? Я не устаю знаю. вообще? Ну смотри, давай посмотрим на интерфейс. Справа, Ух ты, нифига. сначала на самом верху справа мы видим часы. Да? Ну, Желтенькая день, да. коричневая вечер, Коричневая вечером, ну хорошо. коричневая вечером и синенькая ночь. В самой Мгм. середине самая тьма. Мгм. Во время тьмы приходят монстры. Смотрим дальше на интерфейс. Мгм. Ниже слева показан желудок. Ага, Соответственно, вот ты наполовину голодна, советую тебе поесть ягод. да? Правой кнопкой на ягоды. Так, ягоды правой кнопкой. Вот видишь, восполняется, еще ешь. Еще ем. И ешь все.
Ни Вот. хрена я обжора. Я Да, все ты такая. сожрала. Ну смотри, ты не толстеешь. тебя А хорошо я могу заболеет. сделать себе факел? Да, это там же в огне. Ну, в смысле, в меню. Там вещи тоже подбирать на пробел. Нажми пробел, и все соберется оно. А, да? Да. А дальше смотрим справа, соответственно, сердце — это твоя жизнь. Ага. И... Мозг. Да, это мозговая активность. Но это неправда, ребят. Ну, она же снижается. Что это? Да, Что это было? День начался, и автосейв. А, я думала, господи, пушка какая-то странная. А мне нужно что-то с костром делать? Нет, поставь его. Я так вообще понимаю, что тебе даже костер не нужен. Ты там поджигаешь какие-то деревья ночами. Но видишь, они долго не горят. Ну да, да. Что еще? Я должна вообще, ну, у меня какая-то миссия, как в нужно Майнкрафте выжить. есть. Просто выжить? Да. Ну, как бы нету Просто не здесь голодать. такого убить там Нет. какого-нибудь этого Я не знаю. дракона. Я не знаю. Вот пусть Которого мы напишут. с тобой Пусть хотим. ребята тебе напишут. Зрители. Что мне нужно сделать? Да, пусть они тебе напишут это. Ну а что? Нет, ну я говорю. Я и говорю. Я ведь могу не понять. Это точно. Кто бы сомневался. В общем, смотри, на тап еще можно посмотреть, будет карта. Там. Сейчас. А вообще сколько мне нужно дерева? Ну вот, Тебе нужно, в общем... я должна понимать, что мне вообще собирать, что не собирать, где останавливаться, где не останавливаться. Тебе нужно пойти и, по идее, найти... Здесь же монстры есть найти, всякие? найти себе друзей. Я попытался найти друзей свиней. Ой, это олень какой-то, смотри. Действительно похож в середине на оленя, но это наверное, какое-то нефтяное пятно, я не знаю. Ага. Я пошел, нашел себе свиней, друзей, и тебе того же желаю. А что это за Это бабл? светлячки. Короче, тебе нужно гулять и постараться найти По-моему, я какие-нибудь здесь уже была, я свиньи. уже что-то рубила здесь. Нет? Ну да. Ну ты иди дальше. А почему гуляй. я кругами хожу? А, потому что мне не это... Не переплыть, а я могу лодку как-то сделать? Ты меня спрашиваешь? Спроси ребят. Слушай, ну что, ребята, что ли, сзади меня сейчас сидят? Я не понимаю. Ребятам не повезло, им придется отвечать на вопросы, но они не видят задницу. Я думаю, что 99% хотят увидеть мою передницу. Ну, в Ну том да. смысле, что Ну, кстати, моя, любую. моя задница 4-го размера еще не так прославлена. Задница 4-го размера. А что это такое? Написано машрум. Зеленый гриб. Я его не могу собрать, да, Да. почему-то? Вон, смотри, что это. Я Что такого это? не встречал. Ресурсов. А зачем? Что, зачем Что это бежать? за хрень? Не знаю. Беги. А чего это такое-то? Я не знаю, беги вниз, уходи с болота. Ты мне не говорил. Я не был никогда на болотах. А что ты мне не сказал, что мне нужно отсюда уходить? Откуда я Ты знал? говоришь Я про не был мою никогда. задницу спокойно. Вот, бери это. Да там, ты Камыш видел, что... бери, бери Да камыш, иди он ты в пригодится, жопу. он точно Там пригодится. вот кто-то был. Ты видел? Нет. Ну А, вот. нет. Блин, тебе просто нравится, когда меня хлестают. Ах ты сволочь. Смотри, у меня сердце сдохло. Тебе Из-за надо тебя. поесть. Тебе нужно развести огонь и пожарить морковку. Пожарить? Морковку? Да. Да блин, что ж Что за кощунство? Что за проблемы с этой игрой? А что ты думаешь, что все-таки нужно? Молодец, жарь морковку. Что все-таки нужно было использовать морковку. Посмотри, она еще и порезала ее, вот дура, да? Молодец. Все, у меня больше нечего есть. Ничего. Ну все, я туда больше не пойду, вообще какая-то фигня. Да, не говори. Мне нужно взять. О, я это знаю. Молодец. Майн я знаю. Угу. Такая классная игра, слушай, мне просто... Я теперь ночами буду играть, можно я у тебя останусь? Шикарно, Don't Starve поможет мне посмотреть на задницу Элис. В течение 7 часов? В течение 7 часов. Окей. Оставайся. Блин, а ты мне расскажешь, какие тут еще тайны, что тут можно еще сделать, или ты полный лошара в этой игре? Я полный лошар. Пусть лучше тебе расскажут, ребят. Ребят, расскажите мне, что мне нужно делать, потому что, по ходу дела, Крафт просто сидит тупо сзади. А ночь уже надвигается, что же делать, ребята? Я думаю, об этом они узнают в следующей серии. Ну, в смысле, они должны будут успеть написать до того, как начнется следующая серия. Вот, давай, у О, дороги дорожка. заночуй. Хорошо, отлично. Подписывайтесь на наш канал.
Я же не вижу, что ты там рукой показываешь. Я не показываю руку. Если рука у меня дергается, это не значит, что я показываю. Какой-то у тебя нервный тип. Я имел в виду, что да, ставь рядом с костер. Я поставила костер. Да, молодец. Что ты молчишь-то? Я не знаю, что делать. Вот я не знаю, что делать. Ребята, подскажите мне, пишите больше комментов, что мне нужно собирать и куда мне нужно бежать. Если хотите увидеть продолжение, подписывайтесь на наш канал. Несомненно. Ой, нифига себе, у меня аж... По-моему, у тебя слюни просто. Ням-ням. Слушай, уходи там сзаду. Хорошо, я сяду сюда поближе, окей, ладно. Ребят, пожалуйста, помогите ставьте мне. лайки, поддержите ее лайками, Да. если вам действительно нравится, как она играет, и вы хотите, чтобы она дальше снимала, то ставьте лайки. Заходите в нашу группу ВКонтакте. Да, и рассказывайте друзьям. Ой, я почесала свой левый глаз. Левый, правый. Разницы нет. Женщина. Короче, увидимся, ребят. Ну давай я тоже попрощаюсь тогда. Пока. Пока.